деревьев, ни поездов, ни собак. Река, река, река ее. Географическая звуковая карта. Вода, речная, пение ее. Река, реки и звуковое место. Вода, вода, вода. Речная, кровь ручных. Музыкой льется лед, его идут полки. Вперед полощутся, его идут знамена. Подлай свисающих, висящих. Без сна во сне течет вода реки рекой. Ее напряжена, запружена аорта. Закупорен сосуд ее скудельный. Волга? А нет, не Волга. Мама? Да какое там, вы с ума сошли. Река реки течет рекой. Какая кровь, такая медь. Какой щенок, такой сосуд. Какая мама, кама, кама, звук. Падает, падает, обрушивается, распадается, распадается, разрушивается, обрушается. Вот, собственно говоря, и все, а ты говоришь река. Волга, маркшейдер, медь. Кровь, кама, оркестр. Медленно лесная пехота, тромб. Расшумелись плакучие ивы. И с трудом произносишь. Куда идти-то? Никуда-то. Некуда идти-то кругом. На все вокзалы всех городов одновременно, повсеместно прибывает вода. Ручных ледокот ликующих, рассекаемых. Это все инерция языка, матросская тишина, и небесная вшина, и звезды Кремля. Ну чего, значит, давай, что ли, солдатик, не стесняйся, чего, от тебя уже ничего, отлетай с горсти и лети, не остановит. Да не бойся ты, небо, над ней тоже уже 2.51, висит над ней потолок, по нему блохи чпок, без конца тараканы цок. Некуда, значит, падать. Вот речка, у речки печка, у печки течка, у течки кама, у камы Волга, и все это ненадолго. Все это заканчивается, все это скоро закончится. Всего этого скоро не будет. Все закончится относительно скоро. Мир, как мы его знаем, его звуковое место. Скоро уже здесь, никого из, ни одного. Первая река запоет рекой, над реками взорвется вторая река. Над медленно оседающим в снег добровольцем бескрайным. Как вода прибудет, так всего этого и не станет. Только вода прибудет, а этого ничего не будет. Воет, воет под ранком, невка собачья, понад краем зимы, непривычно короткой. И взмывает фонтан из аорты фонтанного бывшего дома, пустого. Дело в том, что и язык нашего мира, и мир нашего языка, и верные бисы наши, и горячие наши сторожевые собаки, все это скоро закончится, всему этому пора. Вот наш мир, и над ним потолок, курок, 2.50 блоха, чпок, таракан, цок. Скоро ничего из этого здесь не останется. Скоро ничего этого не станется. Как вода прибудет, так все это исчезнет. Река, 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 вода, урок, река, изюм, цурюк, порог. Наш мир блоха, прыг-прыг, продрог, на потолок, цок-цок. Я хотел объяснить по-настоящему ясно. Я всегда хочу объяснить по-настоящему ясно и всегда безнадежно запутывает цок-цок. Но еще раз, ничего этого скоро не будет. Ни языка нашего мира, ни мира нашего языка. Мы уже по пояс, и она прибывает. Висы лают. Тромб оторвался. Эпиграф из Галерымбы. Он надевает каску и щит и шепчет огонь. Кто стоит в огне, тот сам станет огнем. Кто сам... стал огнем, тому не страшен огонь. Утро, вставай, за тех, кто превратился в огонь, кто на рассвете бросил твоим ногам черные жало, вырванные у смерти. Строение датировано 19 февраля 2014 года. Это называется последование к отдалению. Здесь только мы, одни не навсегда. Все перекособочилось при цели неумелом. Прошу тебя, не приближайся. Освобождение неловких, грустных тел, побег стыда из просыпающейся жизни. Еще одной рукой взяло свой хлеб стеклянный, а там в углях чумных, в зале невольной, высвобождаясь из неловких, ломких, сонных тел. Не этого железа, о котором все красное опускалось во свояси. Пока зима горячая, неловкая горит, пока неуловимой незаконной жизни, пока незвалым, алым, раной, рваной, пока зима постыдных, сиплых, теплых тел. Мы не одни, и мы не навсегда. Вокруг стоят совсем и не совсем другие. Но нет, никто не тронет нас еще одной рукой. Но станет за нами следовать. Издалека, издали. За прежним днем приходит новый.
так спасаются вдвойне, как если бы река перетекала вовнутрь, извне.